Молочные продукты я люблю всю жизнь, но в последнее время отдаю предпочтение вкуснотеево. Однако не со всеми продуктами у меня сложилась любовь с первого взгляда. С раннего детства не любил какао. Наверное, из-за молочной пенки на его поверхности. Но сегодня я поделюсь с вами рецептом, как полюбить и какао, и молоко, и даже шоколад. А мало ли чего, вдруг кто-то его до сих пор не любит. Напиток этот хорош долгими зимними вечерами. Вот вернется кто-нибудь из родных с вечерней прогулки, а здесь чашечка горячего шоколада. А точнее, 5-6 чашек согревающего напитка, который получился всего лишь навсего из одной плитки тонко натертого либо раскрошенного шоколада. Смешайте его с горячим молоком. Дайте раствориться каждой крупинке, чтобы не было ни одного комочка. А вот теперь какао. На литр молока и на одну плитку шоколада пойдет 5 полных столовых ложек какао-порошка. Количество сахара – вопрос вкуса, но я не рекомендую добавлять менее 3 столовых ложек сахара. А иначе вы не почувствуете всей полноты вкуса этого густого и ароматного напитка. За густоту отвечает еще и крахмал. Я рекомендую взять 2 столовые ложки крахмала. Тщательно размешайте в миске получившуюся сухую смесь, чтобы сахар, крахмал и какао оказались равномерно перемешанными. Чтобы в готовом напитке не оставалось ни одного комочка, чтобы он получился шелковистым и при этом очень сытным. За полноту вкуса, за сытность отвечают сливки. Кто сказал, что вода не имеет вкуса, цвета и запаха? Минеральная вода Тассай даже звучит, как серебряный колокольчик. В каждом стакане воды Тассай отражается синее небо над горными вершинами Тяньшаня, а каждый глоток приносит свежесть и благоухание горных ручьев. Идеально сбалансированная премиум вода Тассай Эмеральд с 2001 года. К смеси какао, сахара, крахмала добавляем густые, жирные сливки. И еще раз все тщательно перемешать. Перемешивать какао и сливки уже большое удовольствие. Знаете, какой аромат стоит от этой смеси? Тем временем шоколад и молоко вот-вот закипят. Но до кипения их доводить не надо. В очень горячее молоко с шоколадом добавляем сливки и какао. А дальше справится любой, кто хоть раз в жизни готовил кисель. Необходимо помешивать и дожидаться загустения. Ну, еще и пенка не должна образоваться. Но все получится очень быстро. Здесь рассказывать дольше, чем готовить. Проверьте. Густоту готового горячего шоколада следует проверять по струйке. Пусть она стекает с ложки толстой, непрерывной струей. Но и помешивать тем временем не забывайте. Хочется попробовать? Можно и попробовать. Это поразительно вкусно. Это невероятно вкусно. Переливайте по чашечкам и подавайте, пока все горячее. Чтобы не запачкать белоснежную скатерть, подставляйте под половничек тарелку. Половник снизу тоже очень густо покрыт жидким горячим шоколадом. Ну все, наслаждайтесь.
Пробуйте. Декабрь в счастливом доме должен пахнуть шоколадом, мандаринами и новогодней елкой. Дорогие друзья, если я что-то и сделал в своей жизни хорошее, то это кулинарные книги, которые я написал. Вот эти две занимали первые места на международных конкурсах, но дело даже не в этом. Когда их даешь кому-либо в руки, люди берут и говорят, дорого стоит, 1008 или 10. То есть люди оценивают их в 3 раза дороже, чем они стоят на самом деле. Но сегодня у меня для вас отличная новость. Скоро наступает летний сезон. Нужно будет готовить что? Шашлык. Для этого есть книжка «Мангал». Те, кто покупает книжку «Мангал» вместе с книгой «Казан», шикарная книга, между прочим, получают абсолютно уникальную книгу о марокканской кухне совершенно бесплатно. Знаете, что такое марокканская кухня? Кто полюбил узбекскую, кто полюбил азербайджанскую, тот полюбит и марокканскую. Потому что это как бы продолжение тех же самых блюд, только с абсолютно другим вкусом. Готовится очень просто. Готовится из тех же самых продуктов, из которых и мы в основном готовим, и с теми же самыми специями, что продаются у нас повсюду. Но получается что-то новое. А кулинария и есть наука о новых блюдах. Итак, «Мангал», книга «Казан», и вы получаете книгу «Таджин Кускус» о марокканской кухне. Совершенно бесплатно. Сама по себе эта книга стоит 3000 рублей. Но это еще не все. Вот здесь у меня есть книжка «Счастье кулинара». Во многом эта книга автобиографическая. Она о моем кулинарном становлении. Что я любил в детстве, что мы с супругой готовили в молодости, что мы любим готовить сейчас. Это книга о нашей семейной кухне. Но, разумеется, моя самая большая любовь – это плов. Итого, книга «Плов» и книга «Счастье кулинара». Кто покупает их вместе, получает книгу про марокканскую кухню опять бесплатно. Книги можно заказать с автографом. Вот эта книга нынче чемпион по продажам, потому что это самая новая книга, составленная по рецептам, которые вы выбрали. Вы смотрели эти рецепты больше всего в Ютубе, вы их чаще всего лайкали, вы чаще всего подписывали, просмотрев ролики с этими рецептами. 75 уникальных, самых вкусных рецептов вот здесь. Помимо этого, я хотел бы предложить вам очень интересную книгу о чеченской кухне. Эта книга так и называется «Кухня чеченского народа». Шикарный том. Опять-таки, что-то новенькое. Не то, что вы готовите всегда. Хотите развиваться дальше? Хотите узнавать что-то новое? Вот она. Книга о чеченской кухне. Кавказ, что может быть лучше? Лучше может быть только книга о баранине. Книга «Казан-баран». И моя самая первая книга, которая продается уже 17 лет. «Казан, мангал и другие мужские удовольствия». Так любит ее народ, что каждый год приходится допечатывать тиражи. К слову говоря, книга «Таджин Кускус» только кажется маленькой. На самом деле она чуть-чуть больше, чуть-чуть шире, чем книга «Казан-мангал». Вот она насколько больше. Вот она насколько шире. Точно такая же по толщине, отпечатанная на роскошной бумаге. Если кто-то захочет купить вот эти две книги, «Казан» и «Плов», разумеется, тому человеку я тоже подарю книгу «Таджин Кускус» совершенно бесплатно. А если кто-то захочет купить 3 книги о чеченской кухне, а так часто бывает, люди покупают сразу несколько книг, а потом просят меня: эту книгу подпиши для Сергея, эту книгу подпиши для Рустама, эту книгу подпиши для Бориса. И все, у этого человека решен вопрос с подарками. Итак, хотите ли вы купить что-то для себя, хотите ли вы купить что-то в подарок друзьям, всегда есть выбор. Одну книгу берете себе, одну книгу другу, третью получаете бесплатно. Заходите в мой магазин stalik.ru. Книги мы знаете, как упаковываем? Во-первых, картонная коробка. Во-вторых, обязательно пузырчатая пленка. И только потом пакетик, в котором вам эту книгу и доставят. Все книги доставляют
в идеальном состоянии. Не помятые, не порванные, как это бывает очень часто, к сожалению, в маркетплейсах. Я поэтому и решил, что больше мои книги в маркетплейсах продаваться не будут. Эксклюзивный продавец моих книг – мой магазин, где все под моим контролем – stalik.ru. Ссылка в описании.